Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я еще скажу один хороший вариант лечения кашля. Что надо делать? Берете 50-60 грамм молоко, туда добавляешь 1 маленький ложка мед. Напишите это, просто надо написать. Вот смотрите, добавляйте мед и молоко, туда добавляйте желток яйца, туда добавляете половина маленькой ложка сода, туда добавляете половина маленькой ложка перец молотый, черный молотый перец. Туда добавляете куркума. Туда добавляете сода, половина маленькой ложка. Мешаешь его хорошо. Мешаешь. И когда будешь спать, его пей, спи. Все, каждую ночь это делаете. Каждую ночь у вас это пройдет. Вы третий, четвертый день уже увидите, у вас все хорошо. Делайте, это тоже самый хороший способ лечения кашля.